Господи, мы можем делать то, что мы можем. Соответственно, уровень понимания и уровень знаний, который Ты уже позволили иметь нам, мы не можем быть больше, чем мы есть на самом деле. Поэтому в духе кротости и смирения приходим к Тебе, чтобы Ты позволил нам начать входить в глубину служения пророческого. Дух Святой, мы просим, чтобы Ты был пророком, пророчествующим, Господь, в эти дни. Мы просим, чтобы небо открылось на этом месте, чтобы голос Бога спустилось, чтобы всякий мог услышать голос и слово Господа. Пусть пророческое помазание, пророческая мощь, ветер пророчества придет к нам по великой милости Твоей, Господь, во имя Иисуса Христа. Ему отдаем все вопросы в Твою руку. Я хотел бы поделиться словом. Наше слово сегодня называется, я благословляю вас во имя Иисуса, понимая Божье пророчество. Понимая Божье пророчество. Как нужно понимать Божье пророчество? Что можно понимать? Когда можно понимать? Итак, понимая Божье пророчество. Давайте откроем Ефесянам, и мы прочтем 4 главу с 10 стиха. Тот, кто не шел, он и есть вошедший превыше всех небес, дабы наполнить все. И Он, Иисус Христос, поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырами, иных учителями к совершению или усовершенствованию святых на дело служения для созидания тела Христова, дабы все придем в единство веры, в познание Сына Божия, в мужа совершенного, в меру полного возраста Христовой, дабы все мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения по лукавству человека и по хитрому искусству обольщения. Итак, Библия говорит, Иисус Христос вознесся, Отец превознес Его, и Он дал дары человекам, и Он установил в церкви своей, Вселенскую церковь. То есть все истинные поместные церкви вместе взяты в духе. Это и есть Вселенская церковь. И там написано, что чтобы церковь могла укоренять и расширять пределы Царства Божьего, Он поставил некоторые министерства. Служение в оригинале означает министерство. Поэтому мы видим здесь более ярко 5 министерств, которые являются ядром именно Божьего государства, как страна и царство называется Царство Божие. Братья и сестры, работа Божья на земле прежде всего не сфокусирована, или главная цель не только создать церковь. Главная цель находится в молитве «Отче наш», молитве апостольской. Когда Иисус учил апостолов, говорят, молитесь так: да придет что? Царство Твое. То есть Бог от начала желал, чтобы человек жил в Царстве Божьем, но в измерении земли. Аминь. Поэтому человек призван, сотворен Богом, чтобы он жил в теле, в Царство Божие, но на территории земли. Это была первая цель Бога, когда Он создал Адама и Еву. И Бог не оставил эту цель. И Он возвращает все к этому. Поэтому Бог, решая вернуть Царство Божие на землю, чтобы люди опять на земле начали жить в Царство Божие, Он для этого решил создать церковь. То есть цель не церковь.
Цель – это укоренение и распространение Царства Божия по земле. Церковь становится правительством именно в этом государстве, которое названо Царство Божие. Поэтому, как во всякое правительство, есть министерство. Поэтому Бог Иисус распределил министерство, и мы имеем в Царство Божие, в государство это царство, правительство духовное, которое связано с 5 граней министерства, а именно апостолы, пророки, евангелисты, пастыры и учитель. Скажи аминь. Поэтому видим дальше, для чего? Это и есть мозаика церкви, динамика церкви, для того, чтобы усовершенствовать святых. Это означает, что люди после покаяния прибывают в церкви, мы уже дети Божьи. Мы названы святыми, но мы можем быть святыми, но не быть совершенными. Поэтому эти министерства служат внутри церкви всем нам, чтобы мы усовершенствовались как святые. Аминь. Поэтому написано к усовершенствованию святых. И для чего еще эти 5 гран министерства? Для того, чтобы мы созидали вместе что? Дело служения, чтобы мы созидали вместе тело Христа. И там написано дальше, доколе. То есть пока эти министерства будут функционировать, они помогут всем нам, детям Божьим, прийти к чему? К единству веры. Вы замечаете, что сегодня мы, по милости Божьей, христиане, не только называемся, но и являемся ими. Но вы заметили, что христиане как бы распределились по деноминациям, разных конфессий. А иногда даже идут споры до разделения. То, что не должно было быть, потому что мы одно тело. Но, увы, это происходило и происходит. Поэтому написано, когда эти 5 министерства будут успешно служить, работать, как в Божье государство, то одна из целей – это то, что мы все придем к единству чего? Веры. Потому что мы приходим в единство веры, и тогда мы начинаем еще больше познавать кого? Сына Божия. Аминь. И мы начинаем приобретать или приходить в меру полного возраста Христова. Есть мера в возрасте Христовой. То есть мы идем от возраста к возрасту. Поэтому апостол Иоанн будет говорить о младенцах. Потом он говорит о отроках. Потом он говорит о юношах. Потом он говорит о зрелых. Потом он говорит об отцах. Павел говорит о обычно верующих, святые, дети Божьи. Аминь. Но он говорит и о совершенных. То есть мы видим, что во всем есть рост. И трудно нам прийти к этому, если это все эти грани министерства не будут служить церкви. Давайте прочтем еще рядом 1 Коринфянам. Я хочу поделиться с вами более основательное учение о пророческих вещах. Это учение требует, конечно, большой семинар, но я хочу поделиться 4 пункта, как минимум на сегодня, насколько я успею. Во многих местах эти вещи очень нужны, чтобы церковь знала об этом. К сожалению, не очень распространяется. Итак, 1 Коринфянам, 12 главу, мы читаем с 27 стиха. Там написано: «И вы, тело Христова, а порознь члены, а иных Бог поставил в церкви». Речь идет о Вселенской церкви, в общем. Во-первых, скажи во-первых. Во-первых, апостолами. Во-вторых, скажи во-вторых. Во-вторых, пророками. В-третьих, скажи в-третьих. В-третьих, учителями. А далее, он иным дал силы чудотворения, другие дары исцеления, другим вспоможения, другим управление, другим разные языки. Аминь. Мы видим, что Библия говорит, что в церкви, то есть речь идет о Новом Завете. И в церкви, в Новом Завете, Бог сначала поставил кого?
apostolami. Iva fitariky teo izy riady amin'ny apostolami on panialy ipanimahit kavo proroky. I treće ključevые фигуры он понимает и ставит кого? Учителя. Конечно, мы говорили уже о 5 гранях. Укомплектованный центр правительства Царства Божия – это 5 гран, 5 министерства. Но здесь Павел говорит только о 3. Он хотел бы говорить о все 5, это нормально. Но здесь он что-то просто хотел показать, поэтому он быстро закончил и переходит на другие вещи. Он говорит, в церкви, то есть в Новом Завете, Бог поставил прежде всего апостолами. А потом рядом с апостолом Бог понимает кого? Всегда есть искушение думать, что пророческое служение – это удел Старого Завета. Я кому-то помогу. Всегда есть искушение, даже у детей Божьих, думать, что пророческое служение – это удел Старого Завета. Вот Бог говорил отцам, Бог говорил им через ангелов и через пророков. А потом Бог начал говорить людям через Иисуса. Павел говорит об этом. Это послание к евреям. И в наше время, Павел говорит, в нынешнее время, Бог говорит нам через Сына Своего. И есть такое понимание, что когда Иисус был взят и пришел Дух Святой, Бог начал говорить Духом Святым. Каким образом? Чаще всего верующий умудряется, да, говоря, ну поскольку это Дух Святой, Он говорит нам через Писание. Поэтому мы должны только знать Библию и все. Нам не нужны никакие пророки, пророчества. Это все было для Старого Завета. А Библия говорит, в церкви Бог поставил, во-первых, апостолами, во-вторых, пророками. Он даже специально переставил это, чтобы люди не сказали, видите, во-первых, пророк, значит Старого Завета, а во-вторых, уже в Новом Завете апостоли. Потому что мы-то думали, что все начинается от Иисуса, следующие апостоли, и пошло дальше только пастыры и другие мелкие служения. Павел говорит, а не так. От Иисуса сразу благодать оставлена была в руках в служении апостолов. Но наряду с апостолом Господь быстро начал понимать пророков или пророческое служение. Поэтому пророческое служение – это одно из служений, которое также важно, как апостольское служение, как пастырское служение, как учительское служение, как евангелизационное служение. Важность одинакова. Но в каждом служении есть своя изюминка. Аминь. В каждом служении есть цель Бога. Часто бывает, что есть христиане, ну, как бы в моем лице, по милости Божией, христиане или церкви. Нам служат, чтобы мы росли, познавали Бога. И мы получаем питание и служение через дар или служитель, который называется пастырь. В этом ключе мы получаем и совет, и молитва, и чудеса, и слово. Через служение или министерство, которое называется министр по имени пастырь или пастыров. И мы растем 20 лет. И мы получаем питание от Бога только через этот канал. Наш рост будет однобоко. Во многих вещах мы останемся карликами навсегда в духе. Карлики. В других вещах мы будем вообще ничего не понимать. Мы будем как слепы. Мы будем как глухи. У нас не будет прорыв. Бывает, что какой-то народ Божий получает Божье служение через евангелиста. И потом евангелисты передают эстафету кому? Пастыры. А иногда бывает по милости Божьей Бог понимает посреди народа Божьего учителя. Мы понимаем Слово Божье через учительство. Мы имеем покров, совет, пример через пастыря. Мы имеем евангелизационный дух. Мы учимся в этом через евангелистов. Но
Поскольку мы не получаем духовное служение или питание через апостолов и через пророков, в некоторых вещах мы останемся слепыми, глухими и нищими в духе. Поэтому мы читали. Когда все эти 5 служений высвобождены, и каждое служение делает свою работу, тогда святые, получая и оттуда, и оттуда, и оттуда, через 5 дверь, тогда каждый святой начинает что делать? Усовершенствоваться, расти. Расти. Вы заметите, что мы не очень зрели в Боге. Некоторые из нас 10 лет в Боге, 5 лет с тех пор, как ходит в церковь, 20 лет. Но вы заметите, во многих вопросах мы как слепые и глухие. Даже такие вопросы порой нам приходится собираться, сказать, а как этот вопрос понимать? Я Библию читаю уже 10 лет, я никогда не понимал этот вопрос. Мы ищем новое понимание, мы ищем новое учение, мы ищем новое откровение. Почему? Потому что действительно во многих вещах мы еще младенцы. И там мы читали, которые могут быть поколебаемы, чем всяким ветром учения. Услышали о Харе Кришне, хорошо, сказали, а может быть Харе Кришне тоже Бог? Услышали о буддизме, хорошо, а может быть, почему? Потому что в нашей жизни, когда нас помогает или расти в Боге, в каких-то сферах мы не получили достаточно служения и помощь через определенные виды служения. Если нам служат только пастыри, это хорошо. Я сам пастырь, я не против пастыров. Но всякое служение, оно ограничено. То есть вещь, которая может дать людям только пастырь. То есть Бог через пастырское служение. А другие вещи он может дать своему народу только через апостолов. А другие благословения, они могут прийти или открыться в нашей жизни только через пророков. К сожалению, так получилось. Не мы с тобой это сделали. Мы живем как бы под этим наследством, что в основном мы имеем только пастыры, а где-то еще, иногда учители, а иногда чуть-чуть евангелисты. Все. Поэтому, когда нам говорят о пророчестве, мы даже не понимаем, что такое. Когда нам говорят об апостолах, это тогда надо было. Но Библия говорит, именно апостольское служение и пророческое служение есть фундамент. Сначала все с них начинается. Они как первые министры. Сначала с них начинается, а потом все другие служения. Пастор, евангелисты, пастор, учители, ходатая, группа прославления, молодежь. То есть все начинается именно фундамент. Аллилуйя. Я этим хотел показать важность действия всякого пятигранного служения в теле Христа. Для каждого из нас. Теперь давайте посмотрим конкретно о пророчестве. Что такое и как надо понимать Божье пророчество. Рассуждая о пророчестве, чаще всего, мы останавливаемся на определении. Мы берем определение слова или служение пророческое, и на этом мы созидаем все. Например, что такое пророчество? Пророчество. Пророчество – это когда кто-то имеет откровение от Бога, приходит к нам и говорит нам вещи, которые сбудутся. И обязательно они должны сбудутся. Не дай Бог, что не сбудется. Вот это и есть пророчество. Братья и сестры, я могу вам сказать, не всегда вот это определение оправдывает себя. Не всегда, если кто-то имеет откровение от Бога о тебе, и подсказали тебе это откровение, что теперь он пророчествует тебе, или он стал пророком. Нет. Я могу это доказать вам в Библии. Людей, которые Бог не назвали пророками. Хорошо, вы меня не верите. Давайте посмотрим, когда Павел столкнулся с Господом Иисусом. Тогда он еще был Савелем, Деяния апостолов. И 3 дня он был слепым
и находился в центре города. На третий день Иисус Христос открылся одному ученику. Как его звали? Анания. И Иисус открыл, Господь открыл Ананию, что это тайная вещь. Никто, Анания не знает, сказать, есть теперь Савел, я забрал его, теперь он будет мне служить, я даже покажу ему, как он будет страдать за мое имя, за мое Евангелие, иди туда, делай то и другое. Он пришел, сказал, открылся мне Господь, который говорит с тобой по дороге, то, и он прозрел, чудо произошло, он крестился и двигался дальше. Скажите, Анания пророк? Нет. Я могу доказать вам это. То есть, взять это определение и сказать, что вот это и есть пророчество, это говорит, что мы еще в детском саду. Это говорит, что нам пророки не служили. Мы там слепы и глухи. Это еще не есть пророчество. Да, иногда пророчество может как бы проявиться так, как говорит это определение. Но не всегда. Не всегда. Сегодня ты услышишь что-то очень новое. Библия для тебя просто изменится в ракурсе пророчества. Давайте посмотрим дальше. Иногда, рассуждая о пророчестве, мы не только останавливаемся на определении, что такое пророчество, но рассматриваем пророчество в контексте 1 Коринфянам 14 глава, 3 стих. Что же там написано? Мы в этом контексте чаще всего рассматриваем. Я слышу очень много учений, даже на YouTube. И когда я смотрю, сколько людей посмотрели это учение и поставили там вот это, как лайки, да? 100 тысяч с чем-то. И я заинтересован знать об этом. Я включаю и смотрю. И все учение несколько дней сидит на это слово, которое я буду читать. 1 Коринфянам 14 глава, 3 стих. Там написано, кто пророчествует, тот говорит людям в назидание, увещевание и утешение. Вот. Все эти 3 слова становятся основанием для многочисленных учения о пророчестве. Скажу вам тайно, это всего лишь 2% из того, что есть пророчество на самом деле. Наша тема называется «Понимая Божие пророчество». Это всего лишь 2%. Да, через пророчество Бог может приносить утешение, увещевание и назидание. Но вы знаете, какой-то пророк, какой-то пастырь или учитель, который изучает хорошо пути Божьи на основании Слова Божьего, записанного Слова, может также дать человеку утешение. Не требуется пророчество. Так что если взять только это 2%. А мы строим все понимание только на эти 2 вещи. Пророчество, когда кто-то по вдохновению Духа Святого говорит точная вещь, которая сбудется. Вот он пророк, сбылась же. А второй, если он приносит утешение, увещевание, назидание, вот точно пророк. Это все может происходить. Но это не обязательно, что это пророчество. Хорошо. Что же тогда есть пророчество, по сути? Мы только что прочитали Ефесянам 4 главу, и мы прочитали о том, что Иисус Христос для функциональности церкви, как ядро правительства Царства Божьего, ключевые министерства – это 5 министерств. И все министерства, то есть служение, рассчитаны на то, чтобы церковь могла созидаться, расти, укрепляться, знать, прорваться, чтобы укоренять и распространять Царство Божие. Аминь. Аллилуйя. Мы сейчас не будем давать короткое, ограниченный ответ на то, что такое пророчество. Потому что есть всегда соблазн давать определение и апеллировать на это. Какое бы определение ни давали, если это определение будет даже 1 страницу, что такое пророчество, это определение всегда будет недостаточно. Не выдержит испытания. Поэтому я сегодня хотел поговорить с вами о 3-4 переживаниях,
который мы имеем в министерстве пророка или пророчества. Апостольское – это министерство такое. И апостоли бывают разные. Мы знаем только апостола Агнца. И еще один апостол, который Господь прибавил к ним, это Павел. Но вы знаете, во времена апостола Павла были уже много апостолов. И сегодня на земле есть апостолы. Большинство из нас никогда мы не столкнулись с апостольским служением. Мы даже не знаем, чем апостол должен заниматься. И что мы должны ожидать от них. А есть вещи, которые могут дать нам рост в Боге, только если апостол нам послужат. Потому что это гранд служение такое. Министерство финансов не может делать для народа то, что делает Министерство медицины, как называется? Здравоохранения. Они оба министерства идут нога в ногу, но по цели и по оснащению они разные. Апостоли и пророки – это разные вещи. Пророки или пророческое министерство и пастырское министерство – это совершенно разные вещи. Если мы питаемся только от Министерства финансов, как вы думаете, в здравоохранении у нас будет знание? Мы должны будем знать, что есть болезнь и как с этим быть. Где больница платит или не платит, мы не знаем, потому что не вникаем туда. Поэтому, говоря о пророчестве, нам не нужно ограниченное слабое определение. Нам нужно раскрыть, что же есть это министерство и какая функциональность. Все, которые находятся в этом министерстве. В каждом министерстве не работает только один министр. Правда? В Министерстве финансов там только один министр? Нет. Там и бухгалтеры. Они не министры, но они бухгалтеры. Там и секретаря. Там много кого есть, но они находятся в одном министерстве. Некоторые бухгалтеры мы найдем и в Министерстве тоже здравоохранения. Там тоже есть бухгалтеры, но они находятся в другой отделе. Вы понимаете? Так что вещи иногда бывают похожи, а они находятся в разных министерствах. Поэтому, видите, служители, у них разные почерки. И мы хотим взять только вот это правильно, а вот это плохой. Просто вы не понимаете. Дело в том, что кто-то лучше, кто-то плохой. Дело в том, что в духе они стоят в разных министерствах. Вы со мной? Поэтому, чтобы понимать, что такое пророчество, мы должны понимать, что такое министерство пророчества. То есть служение пророчества. Там написано, одних он поставил пророками. Там написано, одного он поставил. То есть пророки должны быть много. Но они будут разные. Хорошо, давайте я буду двигаться дальше. Смотрите, в Библии мы видим, и мы читаем, что Давид, кроме того, что он был царем, он также в Библии назван пророком. В Библии мы читаем, что у Господа был один друг. Его звали Авраам. Авраам в Писании назван пророком. Вы со мной? Да. Мы видим Иоанн Креститель. Иоанн Креститель в Библии назван пророком. Даже Иисус сказал, что из рожденных от женщин, никто не сравнится с ним. То есть пророки, которые, наверное, не рождены от женщин. Хорошо, я умолкаю об этом. То есть мы видим, как совершает Иоанн Креститель свое пророческое служение. Иисус сказал, он очень хороший, помазан, сильный пророк. Но вы видите его пророчество. Как он совершает служение? Он не ходит в городе, не видит слово, я вижу, что у тебя в жизни то и то, у тебя будет то. И приходит, у тебя там есть дело, в следующем году у тебя будет прорыв. Он это делает? Нет. Он стоит на одном месте, говорит, все приходят, говорит, покайтесь, потому что скоро придет тот, который сильнее меня. Он повторял одно и то же. И когда приходили, чтобы спрашивать у него, что нам делать? Мы, например, войны. Он давал им подсказку. Не берите сверх того, что вам, как вы думаете, это дело пророков? Нет, это просто справедливости. Любой пастор может такой совет тоже дать.
И все. Вот все пророческое служение, которое он совершал. Он повторяет одно и то же и крестит людей. Пророческое крещение. Когда мы смотрим на Давида, вы не видите, что он ходит в город, видит видение. Говорит, так, в следующем году будет голод. Нету такого. Он занимается царской работой. Время от времени, когда Дух сходит на него, он поет песни и молится, и поет пророческие песни, которые он сам не выдумывает заранее. Бог пишет на сердце, и он говорит это, и его помощники пишут. И мы сегодня имеем это как псалтирь, это помазание молитвой и песнопения. Это пророчество. Вот таким образом он был пророком. Когда мы возьмем Авраам был пророком, то есть он один из человек, который служит в пророческом министерстве. Аминь? В Старом Завете, конечно. Но мы видим, он не ходит и не говорит, так, говорит Господь, то-то, дитя мое. Нету такого. Но он назван пророком. Никому не пророчество ни одного раза. Не видели видение над сестрой, над братом. Какой пророк? В Библии написано, что он был пророком. Его пророческое служение, значит, происходит в другом ракурсе, который мы с тобой, если нас не научат, никогда не будем знать, что же делает Авраама пророком. Аллилуйя. Я могу взять много пророков и в Новом Завете, и в Старом Завете. И вы увидите, они отличаются. Других ты свое знание, ты не назовешь их пророками. Ты не назовешь их пророками, а Библия называет их пророками. Что такое тогда пророчество? Итак, наша тема называется «Понимая пророчество». Давайте посмотрим, прежде всего, что такое пророчество. Мы можем знать, что такое пророчество, когда, или понимать Божьего пророчества, когда мы начнем раскрывать, что же Бог желает делать на этой земле и в церкви через министерство пророчества. Аминь. Итак, давайте откроем первый пункт. Первый пункт связан с, мы скажем, давайте, наверное, образно назовем это первая цель пророчества. Потому что именно по цели мы можем понимать, что такое пророчество. Аминь. Некоторые вещи надо понимать по проявлению, а другие вещи мы понимаем их только когда достигнута цель. Давайте я повторю, это очень важно. Когда вы читаете Библию, сохраните эту мысль. Вы будете читать историю в Библии. Если ты только читаешь от начала посередине, ты ничего не поймешь. Ты даже подумаешь, что Бог злой. Да. Только когда ты дойдешь до конца и уразумеешь цель, скажешь, вот поэтому Бог начал издалека. Видите? Поэтому некоторые вещи мы можем понимать их по их начинанию и проявлению. А другие вещи мы можем понимать их только когда закончена и цель достигнута. Аминь? То есть по цели мы понимаем. Давайте откроем Евангелие от Матфея. Евангелие от Матфея, 22 глава, читаем с 36 стиха. «И пришли к Иисусу и сказали, Учитель, какая наибольшая заповедь в законе?» Иисус отвечал им, возлюби Господа Бога всем сердцем твоим, душой твоей, разумением твоим. Сей есть первая заповедь. А вторая, подобная ей, возлюби ближнего твоего, как самого себя. Слушайте теперь, 40 стих. На этих двух заповедях утверждается весь закон и пророки. Аминь? Скажи закон и пророки. Скажи закон и пророки. Скажи закон и пророки. Аллилуйя. Матфея, 4 глава, я читаю 3 и 4 стих. «И приступили к Иисусу искуситель и сказали, если ты Сын Божий, скажи, чтобы эти камни сделались хлебами». Он же сказал в ответ, написано, не хлебом единым будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Аминь. Аллилуйя. Итак, мы читали 2 местописания. Это есть первая цель, через которую мы можем понять, что такое пророчество.
Некоторые люди приходят и могут приходить на пророческое служение. И они возвращаются домой расстроены. И они говорят, меня не пророчествовали. Кто тебе сказал, что на пророческое служение тебе должны пророчествовать так, как ты думаешь? Что у тебя есть спрятана нужда? Мой наставник говорит так. Приходят люди к нему, он большой пророк, приходят к нему, записали нужду и положили в карман. И подходит и говорит, пророк, послужи меня. Он говорит, ага, хорошо, сейчас посмотрю. Хорошо, расскажи, какая у тебя проблема? Он говорит, я не скажу, потому что если ты пророк, ты должен знать. Я рассказал вам чуть-чуть об Аврааме, правда? Я поговорил о Давиде, правда? Я говорил о Иоанне Крестителе, правда? Это крутые пророка, которые Библия хвалит. Ты думаешь, что человек имел скрытую нужду, и пришел бы к Аврааму и сказал, ты пророк должен знать. Как вы думаете, Авраам узнал бы? А то, что он не узнал бы об этом, это сделало его менее пророком перед Богом? Нет. Поэтому люди не очень понимают. Вот они так и ждут пророчества. Он расскажет мне все, что я утаил. Я грешил позавчера, он должен сказать об этом, что я грешу. Если он не видит мой грех, он не пророк. Кто вам сказал, что пророк должен видеть всегда грехи? Вы сами должны знать свои грехи. Причем тут пророк? И некоторые очень мудрые понимают, некоторые пророки, которые Бог использовал в Старом Завете для обличения. И именно там они созидают все учение пророка. Если он пророк, он всегда должен ходить по церквам, видеть тайные грехи и разоблачать всех. Кто вам так сказал? Покажите мне, как Авраам разоблачал людей. Покажите мне, как? Вы это не увидите. Да, есть пророк для этого в нужное время, в нужном месте. Но в Новом Завете таких пророков мало. Почему? Потому что Бог опередили таких пророков, говоря, я запишу законы мои где? На сердце каждого. Поэтому, будучи наученным Богом в церкви, ты будешь знать свои грехи. Не нужно, чтобы пророк тебе говорил тебе об этом. Я не говорю, что вы выбросили все книги, где вы читали о пророческих вещах. Я просто хочу исправить некоторые моменты здесь, потому что по благодати Божьей и Дух Учительства тоже здесь. Аминь. Итак, мы читаем Матфея 22. Там написано законы и пророки. Иисус, когда он придет, скажет, я пришел не для того, чтобы нарушить чего? Законы и пророки. Везде Иисус что-то делал, он цитировал законы и пророки. И он сказал, Сын человеческий, его жизнь идет по тому, как написано о нем, где? В законы и пророки. Поэтому служение Иисуса, жизнь Иисуса и все, что делалось им, засвидетельствовано. Скажи засвидетельствовано. В законах и пророках. Что это значит? Законы означают законы Моисея, которые были написаны на скрижалях и на свитках. А пророки – это устное провозглашение по вдохновению Духа Святого. Если служение Иисуса подтверждалось только на законе, как написано, это бы не было бы истина. Если служение Иисуса останавливалось только на провозглашенное пророчество, это было тоже не истина. Она должна была подтверждаться каким образом? И законом, и записано слово, и сказано слово от Бога под вдохновение Духа. Только эти две вещи делят всякое служение истинно перед Богом. Вот это цель пророчества. То есть пророчество приходит, чтобы стать рядом с записанным словом. В Новом Завете мы имеем записанное слово. Мы не называем это законом, но мы называем это Библию, Писание. Аминь. И мы должны вникать в себя и в учение, чтобы стоять в этом и жить по Писанию. Но это будет одна нога. Если мы живем только по Писанию, вот так будем ходить. Мы же идем, конечно, но с трудом. Поэтому нам нужно еще, чтобы было пророчество, чтобы появилась вторая нога, чтобы мы могли стоять устойчиво.
Haleluya. Na Pisanie i na prazglashone slova pavadity satuka. Inagda anabudi gavari точно как написано, а иногда будет отличаться. Мне сказали, если человек сказал, так говорит Господь, и мы не находим точно то, что там написано, то есть сказано, не написано в Библии, значит не пророк. Вы что? Вы что? Это не так. Это не так. В Библии нигде написано, что спустя время люди, которые будут жить в России, там будет один брат по имени Феофил. В 2020 годах он будет искать работу, и его возьмут на работу в Министерство финансов. Написано в Библии. Но когда ты ищешь работу, Библия будет говорить тебе, пастор, учитель будет учить тебя, что ищите и найдете, верь, молись, иди стучи, тебя отворят. А потом пророк приходит, говорит, будь осторожен, потому что туда не ходи, туда не ходи. Но через год, если ты будешь осторожен, то тебя возьмут в Министерство финансов. То есть и это нужно, и это нужно. Пророчество дается нам, чтобы стоять устойчиво в движении в Боге. Чтобы мы апеллировали и на Писание, и на провозглашенное слово подводительства Духа Святого. Иногда это слово может цитировать точно то, что написано, как истина. А иногда может не цитировать, потому что все обстоятельства жизни детально не написано в Библии. Все обстоятельства жизни детально не были написаны в Пятикниге Моисеевой. Не было такого. Поэтому Моисей провозглашал слово по Писанию. А Бог, видя все, что происходит, посылал пророческое слово. Поэтому они шли, апеллируя и на того, и на другого. Вы со мной? Да. Я смотрю, некоторые люди, мне интересно. Они сказали, мы-то думали, что нам расскажут все, что мы делали в тайне. Зачем вам это надо? Это означает, есть закон и пророки. Аминь. В наше время это записано слово, то есть Библия, Писание, и сказано слово. Это наши учители, они говорят об этом в других языках. Это называется логос и рема. Писание и откровение. Чтобы ходить, надо апеллировать на две ноги. Да, одно тоже можно ходить. Одну ногу можно ходить, но трудно. Поэтому те, которые игнорируют пророчество, трудно переживать духовное измерение в жизни. Трудно. Чудеса для них это нонсенс. Потому что они читают в Библии, а потом они обнаруживают, что не происходит. Логос и рема, Писание и откровение. Чтобы святые росли, как мы читали к Ефесянам, нам нужно не только Писание. Писание нужно очень. Надо читать Писание, изучать, думать, дискутировать даже если нужно. Но когда речь идет о действии, мы должны апеллировать не только на Писание, но мы должны искать, чтобы и рема звучал к нам. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. Рема может звучать, но рема может прийти в форме картины. Мы знаем, в Писании есть такой пророк по имени Даниил. Великий пророк. Вы читали в Библии, что он ходил и пророчествовал людям на улице? Нет. Рема приходил к нему в форме картин. Он имел мудрость, чтобы истолковать эти картины в форме снов и видений. Это то, что делал его пророком. Иисус сказал, не хлебом одним будет жить человек. Мы читали об этом. В данном случае он говорит о физическом хлебе. И потом он говорит, но всякое слово, исходящее из уст Божьих, будет жить человек. Это значит, что человек двойной. Для физического организма нам нужна физическая пища. А для духовного наше «я»
нам нужна духовная пища. И смотрите, что Иисус сказал. Он сказал, что именно человек будет жить не только хлебом физическим, но и всяким писанием. Нет. Там написано слово, исходящее из уст Бога. Поэтому часто вы обнаруживаете, ты прочитал всю Библию, но ты запутался еще хуже. Потому что даже Писание, это рема оживляет Писание. Иногда, когда ты читаешь Писание, размышляешь о Писании, Дух Святой может высвободить рема, сказано слово на основании того же, что ты читаешь. То есть наш дух, еда, питание для нашего духа, для твоего духа, ты внутри себя, не просто прочтение Библии. Прочтение Библии освежает твои мысли духовные, ум Христов. Но она не питание, чтобы у тебя появилась жизнь и действие, чтобы ты действовал. Чтобы твой дух жил, действовал, был активирован. Нам нужно, чтобы рема входил в наш дух. Это рема Бог может взять из Писания, которое уже записано. Поэтому часто люди говорят, я читал, как будто это местописание прыгнуло на меня. И вдруг что-то со мной произошло. Это рема пришло. А иногда рема может прийти через кого-то, как пророчество. Иногда рема может прийти через тебя самого во время молитвы. Ты можешь начать пророчествовать о своей жизни, не осознавая этого. Рема. Вот это и оживляет. Не хлебом одни будет жить. Что такое жить? Не существовать. Мы можем читать Библию, не имея рема, и всего лишь существовать в Боге. Конечно, мы дети Божьи, мы святые, но существуем. А если мы имеем и Писание, и рема время от времени, то мы не только существуем, но мы живем. Жизнь означает, мы в огне, мы видим, мы слышим, мы действуем. Аминь. Аллилуйя. Где, как дух, мы действуем в духовное измерение. Поэтому многим людям духовное переживание чуждо. Все сконцентрировано на Библию, на Слово Божие, и все исследуем по Писанию. Не дай Бог, что одна йота прыгнули. И когда мы заканчиваем, говорим, а мы идем и держимся так. Это хорошо, но не лучше. Поэтому, когда речь идет о переживании, что человек по силе Божьей падает, или вдруг начинает говорить одними языками, трястись и пророчество, говорит, что было? Что за церковь такое? Люди, что, сумасшедшие, что ли? Все должно быть тихо и равномерно. Мы забываем, что когда рема приходит, она оживляет. И когда она оживляет, много чего может произойти, которое мы не ожидали или не планировали. Но что бы это ни было, даже что кажется душе не очень хорошее, все, если от Бога, все содействует нам к чему? Во благо. Конечно. Поэтому нам нужна логос и нужна рема. Именно рема оживляет логос, который мы накапливаем по воскресеньям и по четвергам. И тогда наш дух начнет жить. Не просто существовать, а жить. Означает действовать. Аминь. Аллилуйя. Означает укрепляться. Когда мы кушаем, мы укрепляемся. Когда мы кушаем, мы укрепляемся. Записано слово освежает наши мысли в Господе. А рема укрепляет нас и толкает нас к действию. Аминь. Аллилуйя. Я докажу это скоро. Второй. Что же делает еще пророчество? По целью мы узнаем, что такое пророчество и для чего Бог взял это служение и в Новом Завет. Давайте откроем Римлянам. 4 глава, 17 стих. Там речь идет об Аврааме, когда он стоял на основании обетования, что Бог даст ему детей. И там написано, «Я поставил тебя отцом многих народов». Перед Богом, которому Авраам поверил, животворящий мертвый и называющий несуществующее как существующее. Скажи аминь.
Пророчество называет несуществующее как существующее. Писание не называет несуществующее как существующее. Вы меня не докажете это. Пророчество называет несуществующее как существующее. Когда мы смотрим, например, Иезекииль, вы знаете это местописание. Я слышу много учений об этом местописании. Иезекииль 37 глава, с 1 стиха. «И была рука Божия на меня, говорит Иезекииль, и Господь вывел меня духом». Скажи духом. Аллилуйя. Пророчество дает нам доступ в измерение духа. Библия, записана книга, рисует перед нами перспективы Божьи. Если попросите, то будет вам. Постучите, отворят вам. Хорошие перспективы, обетования. Но пророчество дает нам доступ к невидимым вещам. То, что мы читали, мы можем воображать это. Но что мы не только в воображении жили, что мы столкнулись с этим, требуется рема. Скажи рема. Пророчество. И мы читаем, что он говорит, и Бог взял меня духом и переместил, и поставил меня посреди поля. И это поле было полно костей. И он обвел меня вокруг них. Они были весьма сухими. И сказал Господь, Сын человеческий, оживут ли эти кости? Он сказал, Господи Боже, ты знаешь, я не знаю. Слушайте, и сказал мне Господь, изреки пророчества на кости сей и скажи, сухие кости, слушайте слово Господне. И вы будете читать дальше. Вы знаете это местописание, когда он сказал так, кости начали, они были разбросаны по земле, сухие. Они, аллилуйя, они двинулись. Это что-то, они двинулись, начали присоединяться. То есть пальцы руки не присоединяются к ноге. Как будто бы эти кости стали мудрыми, стали видящими. Да, это всего лишь видение. Но потом Бог даст ему истолкование этого видения, вещи, которые он не мог понять. Что происходит в это видение? Я не о видении хочу вам сказать. Я хочу сказать о пророчестве. Вторая цель пророчества. Почему пророчество существует? Смотрите. Бог сказал, Сын человеческий, пророчествуй и скажи этим костям. У меня вопрос. Почему Бог не сказал, Сын человеческий, послушай меня, обратись к этим костям и повтори за мной. Бог так не сказал. Бог не сказал, послушай меня и повтори к этим костям то, что я тебе сказал. Бог так не сказал. Он сказал, послушай меня, эти слова. Возьми эти слова и пророчествуй. То есть есть разница услышать Слово Божие и повторить кому-то или к чему-то. Это еще не пророчество. Вот мы зацикли на это. Что Бог кому-то сказал, и мне сказали. Вот он мне пророчествовали. А еще хуже, если не сбылось. Когда же сбудется? Он не хороший пророк, плохой. Не то видит. Вы связали его в этом маленькой тюрьме. Поэтому ему приходится напрягаться, чтобы что-то увидеть. Смотрите, он сказал, слушай меня, скажи. Он сказал, скажи. Так говорит Господь. Я наведу на вас жизнь. Я сделаю то, и вы станете. Он говорит, ты услышишь, да? Теперь пророчествуй. Он сказал, теперь повтори. Он сказал, теперь пророчествуй. Он говорит, когда я обратился к костям, я начал пророчествовать. Для меня он всего лишь повторял слово, которое Бог сказал ему. Почему он сказал, я начал повторять за Богом? Почему? Он говорит, я начал пророчествовать. Он говорит, и когда я пророчествовал, кости начали двигаться. Вот о чем идет речь. Вот о чем идет речь. Поэтому означает, пророчество – это высвобождение власти Бога в словах. Если он просто повторил, если я был рядом с Иезекиилем, и я услышал точно то же самое, но слово пророчества не слышал, я просто пробежал к костям до Иезекииля и обратился к этим пальцам и всякие
позвоночника. Иначе говорит, я услышал, как Бог говорит, поэтому я повторяю вам, начните двигаться, оденитесь в плоти. Они бы даже меня не услышали. Не услышали бы. Но, когда пророк пришел, он говорит, так говорит Господь. Бог сказал, пророчествуй. То есть, когда он сказал это слова пророчествуй, не то, что повторяй за мной, а сказали пророчествуй, это слова принес ему власть. Поэтому в Откровении будет читать два свидетеля. Они будут иметь власть пророчествовать. Они скажут небо и дожди не будет идти. Вот об этом идет речь. Пророчество – это механизм высвобождения силы и славы Божьей. Поэтому, когда тебе пророчество, не обязательно, чтобы ты понимал, что тебе пророчество. У костей были уши. Что начали их двигать? Что они ожили? Нет, до этого будет читать дальше. Они еще не ожили. Но, будучи сухими, они двигались. Вы шутите с Богом. Бог – это великий пророк. То есть пророчество – это механизм высвобождения мощи Бога. И не важно, сухой ты, не сухой, не важно. Что-то начать двигаться помимо твоей воли. Вот об этом идет речь. Это есть мощь пророчества. Поэтому читаю Откровение. Я же докажу это. В Откровении написано, они будут иметь власть пророчествовать. Видите, даже чтобы пророчествовать, надо иметь власть. Повторить, ничего не произойдет. Поэтому это то, что мы видим. Я видел видение от тебя, Бог мне сказал сказать тебе так. Ты повторяешь от Бога. Это не пророчество. Чтобы пророчество, надо иметь власть пророчествовать. А эта власть приходит, когда Бог говорит, иди и пророчествуй. Поэтому написано, одних Он поставил кого? Пророками. То есть Он ввел их в одно министерство. Когда Он приходит, показывает маленькую документ, стучит. Откройте. Человек откроет. А вы кто? Это не беспокойтесь, уже ночь. Подожди. Он показывает, там написано, полковник такой-то. Видите? Есть шеф. Что вы хотели? Видите, все меняется. Он не пришел с оружием, он не пришел, чтобы бить. Он показал вот эта штука, которую показывает, это бейджик. Это и есть власть. Как только люди увидели, смиренно, все, начал отвечать. Он не топал ногами, никого не душил. Он показал вот это. То есть власть дали. Поэтому, когда Бог говорит, Иезекииль, слушай, теперь обратись и пророчись. И Он говорит ему слова, которые будут пророчиться. Сила, не в слова. Сила в том, что Он дает ему это полномочие. Это полномочие. Поэтому пятигранное служение – это министерство 5 гран полномочий. Полномочия пастора отличается от полномочий пророка или пророчествующий. Когда нас берут в пророческое служение, не просто, чтобы ты видел видение и говорить то, что ты видишь. Это не то. Многие могут видеть видение. И должны видеть. Кто-то видит больше, кто-то видит. Но что все пророки? Нет. Многие могут сказать, Бог меня открыл то и то. Будь осторожен, он не пророк. Что делать его пророком? Это статус, полномочий, который Бог дал им. Он даже может не пророчествовать, все равно он пророк. Вот об этом идет речь. Конечно, есть полицейские, которые многие арестовывают, а другие ленивые, не арестовывают. Но они остаются полицейскими. То есть титул, который им дано. То есть пророчество – это определенная власть, авторитет, который приводит Слово Божие в высвобождение силы. И это слово, оно живо и действенно, и приводит вещи в движение. Сегодня или даже через 50 лет это слово не умирает. Оно высвободено однажды. Это есть пророчество. Вы меня поняли? Приди в пятницу. Может быть, ты не будешь понимать, что мы тебе там говорили. Не важно. Сила Божья высвободится. Конечно. Может быть, никто не подойдет и скажет, так, может быть, не будет такого. Просто вслух скажи, о, Господь, все, которые на этом месте, которые имеют то и то, я пророчествую, то и то и то. Скажи, я принимаю. Все, даже к тебе не обратись. Ты увидишь, пройдет год, это работает. Пророчество – это механизм высвобождения власти и полномочий Бога на земле. И не важно, в какой контекст. Вот теперь вы понимаете, для усовершенствования святых многие должны нам служить. Некоторые вещи,
Они рядом с нами. Мы не можем забрать их, потому что не хватает, чтобы кто-то двинул эти сухие кости в нашу пользу. Третье. Что еще делать пророчество, на основании чего мы можем знать, понимать пророчество? Деяния апостолов, 11 главу. Мы читаем с 27 стиха. В те дни пришли в Антиохии кто? Скажи громко. Почему нас лгут, что пророческие вещи закончились в Старом Завете? Вот написано в Новом Завете. Дальше. И один из них по имени Агав, став, предвозвестил духом, что по всей вселенной будет великий голод. Тогда ученики положили каждый по достатку своему послать пособие братьям, живущим в Иудее. Почему они решили послать пособие братьям, живущим в Иудее? Потому что они услышали что? Аминь. Видите, я читаю и в Новом, и в Старом. Второзаконие, 2 глава, мы читаем с 1 стиха. «И обратились мы, и отправились в пустыне к Черному морю, как говорил мне Господь». Это пророк, как его зовут? Моисей. «И много времени, слушайте, ходили вокруг одной той же горе Сеира. И сказали мне Господь, говоря, хватит вам ходить вокруг этой горы. Обратитесь к северу и двигайтесь». Они находились рядом с горой и жили там несколько месяцев. И жили, и передвигались, и жили, и передвигались, и жили, и передвигались. Они несколько месяцев ходили вокруг да около. Вроде шли, но передвигались вокруг той же горы. Пока Бог не пророчески сказал, так, теперь настало время двигаться. О чем идет речь? Первый я читал, будет голод. И тогда братья начали помогать другим в Иудее. Второй я читал, они ходили вокруг да около одной горы, пока не было пророчества. У них было знание, у них было Писание, то есть закон. Но закон не давал им чувствовать время. Пророчество дается, что мы узнавали время. Время для чего наступило. Всякое благословение берется в свое время. А вот это запиши красной ручкой. Всякое благословение берется в свое время. Некоторые из нас умрут, не получив определенное благословение, потому что в свое время они пропустили это. Это не значит, что ты не пойдешь в Царство Божие, ты дитя Божие. Но это благословение не придет. Потому что когда благословение ждало тебя, не было Рема, который сказал, хватит ходить вокруг да около этой же проблемы. Теперь сделай то. То есть есть всегда время. Иногда некоторые благословения, они могут вернуться спустя времени. Но и то, если пророческим ремом ты не узнаешь время, ты можешь опять пропустить. Многие люди пропустили свое служение. Многие люди пропустили своих мужей, на которые они должны были выйти замуж. Многие люди. Не потому, что они не дети Божьи, нет. Но в духе не все так, как вы думаете. У меня есть Бог, то есть как будто Он бегает за мной что-то делает. Нет. Некоторые вещи высвобождены. Я уже говорил об этом. Есть время, которое крутится и приходит перед тобой. И ты должен быть научен войти в этом. Если не входишь, она проходит. Ты кричишь, постись, а Бог говорит, при чем тут я? Поэтому пророчество – это один из механизмов, через который Бог дает нам знать, что делать, когда. Аллилуйя. Я молюсь, чтобы дух пророчества пришел в твою жизнь. Чтобы Бог мог дать тебе понимать, что делать и когда это делать. Иногда мы делаем правильные вещи не в нужное время. Вы не замечаете, наверное, у некоторых бывали, да, может быть у всех. Ты кому-то помог. То есть у тебя было побуждение помочь кому-то. Может быть финансово или что-то. Вот. И твое сердце успокоилось. И этот человек говорит, я сейчас не очень нуждаюсь. Ну ладно, спасибо, принял. Он использовал всю помощь твою.
эти 10 тысяч. Вот. И проходит 3 недели, происходит какая-то проблема, и нужны деньги. И человек внутри себя думает, если эти 10 тысяч он дали мне бы сегодня, это бы решил вопрос. А я уже использую на то, которое было не очень важно. Это не значит, что ты не получишь благословение, ты получишь, потому что ты дал. Но ты не был Вадимом Духом. Братья и сестры, не побивайте меня камнями, не говорю, что не надо помогать кому-то. Но пророческое побуждение дает тебе чувствовать время. Говорю вам правду, поверьте. Поэтому, чтобы идти на войну, несмотря на то, что Давид был помазан против филистимлян, и я верю, будучи подкованным в Боге, с таким страхом Божьим, с такой любовью к Богу, защищающий дела Божьи, в любое время он может напасть на филистимлян, он выиграет. Я так думаю. А Давид говорит, нет, Григорий, не так. Поэтому, когда даже филистимляне приближались, он должен был идти к пророкам, чтобы дополнительно советовать, сказать, мне идти или нет. Иногда Бог говорит, нет, не сейчас. Но, Господь, они же близко, скоро начнут подать. Успокойся, не сейчас. Потом говорит, так. Когда ты услышишь, я начну двигаться как ветер над деревьями, значит время. Видите, это пророчество. У Давида что, закона не было? Был закон в Дом Божий. Но чтобы идти на войну, несмотря на то, что он экипирован в Боге, несмотря на то, что он помазал для этого, Бог говорит, жди. Что мы делаем? Мы творим то, что нам на сердце в любое время. Кто тебе так сказал? Ты можешь иметь помазанное исцеление, не значит, надо исцелять больных везде, в любое время. Нет такого. Я слышу учение об этом. Да, в любое время. Это открыто. Кто тебе так сказал? Давид был помазан против филистимлян. Не всякое время он нападал. Он должен был советоваться с пророками. Что у Давида не было Писания? Было. Поэтому читаем Деяния апостолов. Братья могли бы посылать пособие именно ученикам в Иудее. Скорее всего, они это делали. Но когда они услышали пророчество, голод приближается, давайте сделаем что-то большое. Они собирали много и посылали братья. Видите, это существенная помощь, чтобы их выдержать голод. Поэтому даже помогать надо думать и делать в нужное время. Кто-то стал мудрый сегодня. Это приносит рема. Рема не означает всегда на пророческое служение тебе скажут завтра иди, подай руку помощи тому. Нет. Но пророческое служение рассчитано на то, что Бог высвобождает помазание, когда мы уходим домой, понедельник после служения. И все месяцы мы начинаем более быть чуткими к побуждению и голос Духа, что делать, когда. Вот цель. Это одна из целей. Поэтому даже если тебе лично не сказали, что так говорит Господь, не отчаивайся, будет высвобождено пророческое помазание. Будет высвободен мощь Бога, который в нужное время подскажет тебе. Ты почувствуешь сердце, как рема, который говорит, иди сделай, настало время. Когда ты сделаешь, скажи, как ты узнал, что именно в это время нужно? Скажи, потому что Бог пророк. Четвертый и последний. Понимая пророчество. Вы теперь понимаете, что одним определением мы не ограничимся. Пророчество узнаем по цели. Что же есть и как же нам еще понимать пророчество? Давайте откроем предпоследнее местописание на сегодня. Много имели сказать вам, но мы закончим скоро. Бытие, 37 глава. Мы читаем с 17 стиха до 27. Мы должны укрепляться в Писании, укрепляться в Рема. Аминь. И сказал тот человек, твои братья ушли отсюда. Я слышал, как они говорили между собой, пойдем в Дафан. И пошел Иосиф за братьями своими. Вы вспомнили, да? И они увидели его издалека, пренежели он приблизился к ним, стали размышлять против него, говоря, нужно убить его. Свои собственные братья. А вы знаете, за что они хотели убить его? Там написано, 19 стих. И сказали друг другу, вот, идет сновидец. За его сны.
Понимаете, я себе думаю, как это, что это за люди были? Брат увидели 2 сна и решили убить своего брата, потому что он 2 сна увидел. Понимаете, что в этих снах он увидел их унижение. Все, надо убить его. Господи, сохрани нас, помилуй. Вы понимаете, человек есть просто человек. Злое существо. Я не буду читать дальше, вы знаете это. И там написано, что они решили убить его. А один из братьев сказал, а зачем убить? Мы запачкаем руки, кровь и виноваты будем. Давайте бросим его в яму, чтобы он там сам будет сидеть без еды, пищи и умрет. Как будто бы косвенно мы не убили. И бросили в яму. Слава Богу, что там не было воды. Потом увидели караван измаильтян, которые собирали много чего богатства, чтобы идти и продавать в Египет. Сказал, а зачем вообще убивать? Сказал Иуда, нет, это все равно наш брат. Давайте, чтобы вообще он исчез в нашей жизни, но не через кровь. Давайте продадим его, пропадам. Вот и продали. Им не нужны были деньги, это было символически. Продали. Все покончено с твоими снами. Где ты нас унижал постоянно. Братья и сестры, мы говорим о пророчестве. Это были пророческие сны. Некоторые из вас видели пророческие сны. До сих пор они не сбылись. Иногда вы даже забыли о них. И многие уже сомневаются, что это были пророческие сны. Ничего не будет, не происходит. Успокойся. Я пророчествую. Некоторые пророческие сны, которые по сути от Бога, они начнут сбываться в этом году. Во имя Иисуса. Я пророчествую об этом во имя Иисуса. Что-то произошло. Что-то произошло. Именно эти пророческие сны была сила, которая взяла именно под властью все эти события. Желали убить, передумали. Желали продать, совпадение. Тут же караван проходит. Все эти события были высказаны через эти пророческие сны. Но в пророческих снах вы это не увидите. Там написано финал, конец, когда братья будут преклоняться. И в каком состоянии тоже не нарисовано. Но когда это было высвобождено, пророческий рема в форме сновидения. Чем более истина дважды. Все, сила Божья пророческая была высвобождена. События, которые вы будете видеть, которые будут длиться несколько лет, было под контролем. Это пророческое сновидение. Понимаете, когда изучают этот вопрос, я в шоке. Господи, а что тогда мы знаем в Боге? Ничего. Ты понимаешь, что сейчас ты удивлен, потому что ты понимаешь, что пророчество ты не знаешь даже, что это такое. Я сам тоже удивлен вместе с вами. Да, говорит Господь, сбылось вот пророчество. Вы знаете, что некоторые пророчества может быть высказаны и может сбыться в точный день, но они не от Бога. Я могу это доказать в Писании. Это другая тема. Эта тема называется «Как испытать пророчество». Я поделюсь с церковью и с миром однажды об этом, чтобы люди были потрясены. Мы не то видим. Нам нужен реальный учитель, который откроет именно занавес, чтобы мы начали видеть, что происходит в христианстве. Давайте прочтем 2 место Писания, последнее на сегодня, и мы вернемся к тому, что мы читали только что. 4 Царство, 8 глава, с 7 стиха. «И пришел Елисей в Дамаск, когда Венадад, царь сирийский, был болен. И донесли ему, говоря, царь, пришел человек Божий сюда. И царь сказал Азаилу, возьми в руку твою дар, пойди навстречу человеку Божию и вопроси Господа через него, говоря, выздоровею ли я от всей болезни? И пошел Азаиль навстречу пророку». Аллилуйя. Аллилуйя. Хорошо. И Азаиль пришел к пророку Елисею и сказал, меня послал царь, и он хочет знать, ты же пророк. Вы меня слышите? Да. Иногда к пророку приходят с конкретной проблемой.
очень короткая. Я видел людей, которые приходят на перевод служения, написали нужду, а эта нужда 2 листа. Что за нужда такая? Бедный пророк, я даже не знаю, что он начнет говорить. Он сказал, выздоровели я от этой болезни или нет? И они пришли к кому? К пророку. Вы думаете, что все цари или всегда, когда люди болеют, надо идти к пророку? Нет. Но иногда надо. И когда он пришел, он задал вопрос. Аллилуйя. Пророк Елисей сказал, иди, скажи ему, он выздоровеет. Однако же Бог открыл мне, что он умрет. Теперь это не главное, которое я хочу показать здесь. Вы это читали, это не так важно. Дальше. И Елисей устремил взор свой на Азаиля и пришел в смущение и прослезился. И Азаиль сказал, от чего человек Божий плачет? Это слезы пророка. Аллилуйя. Мы плачем в любое время, а пророк плачет в другое время. Он сказал, потому что Бог указал мне в тебя царя. И ты сделаешь то, другое, третье. Читайте, там много чего плохого он говорит. Сказал, что такое, 13 стих, раб твой пес, что ли, чтобы делать такое гнусное дело? И пошел Азаиль от Елисея. Он пророчествовал, что твой царь выздоровеет. На самом деле я увидел в духе, что он умрет. Хорошо. Когда он это увидел? Когда ему задали вопросы. Когда он шел туда, он это не знал. Поэтому, когда пророк подходит к тебе и ничего не видит, не думай, что ничего не видит. Когда твой вопрос закончится, Бог откроет ему. Иногда пророк видит авансом, а иногда нет. Иногда видит во время, когда идет разговор. А иногда он увидит после того, как вы разошлись. Вы такого не слышали? Что пророк может позвонить тебе, скажет, теперь Бог мне сказал, о чем мы молились прошлый месяц. Мы скажем, как? Было пророчество, почему меня не пророчествовал? Мы не можем командовать Богу, когда ему говорит. Или когда ему что-то показывает. Пророчество служения требует глубочайшее смирение. Не только для тех, которые служат в этом, а для тех, которые хотят питаться от этого. Глубочайшее смирение. Написано, служение закончилось, и Азаиль вернулся домой. Он пришел к царю, чтобы не расстроить царя. Сказать, человек Божий, Елисей, пророк, сказали, что да, ты выздоровеешь. Он утаил, что пророк точно сказал, что он умрет. Он утаил, чтобы не зачем расстраивать человека, который уже при смерти. Это христиане так делают, пророки так не делают. Я слышу пророчество, Бог открыл. Этот человек точно умрет. А зачем молиться, если он умрет? Подожди. Я не сомневаюсь, Бог может открывать тоже. Вы знаете, не всякое откровение является пророчеством. И не всякое откровение надо говорить вслух. Смотрите, когда они закончили, он пошел домой и сказал царю, выздоровеешь. Но он-то знал, пророку открыто, что он умрет. И когда мы читаем, теперь наша центральная мысль в этом местописании. А на другой день он взял одеяло, намочил водой и положил на лице царя. Азаиль это сделал, который шел к пророку. Который сказал, что будешь ты будет царем, а он вообще сказал, нет, не может быть такого. Когда Бог некоторые вещи говорит тебе, ты смотришь, да, какой там пророк. И не может быть такого в моей жизни. Ты что? И написано, он положил ему именно после пророчества, на следующий день утром, он взял одеяло и помочил, и положил ему на лоб, на лице. И он, царь, умер. И написано, сразу воцарился кто? Азаиль. Пророк это говорит. Подожди. Несколько месяцев царь страдал от этой болезни. Скорее всего, Азаиль служил ему. Почему-то только после пророчества, как только он положил ему на лице мокрое одеяло, тут же он умер. Мне кто-то сказал, Григуар, наверное, взял мокрое одеяло и положил на лицо, и ему было трудно дышать. Задохнулся.
Тогда это убийство. Я верю, что он взял, скорее всего, он и так делал раньше. Скорее всего, это заболевание давали ему жару. Поэтому, как и в наше обыкновение делают, да, мокрая тряпка на лбу или на лице, или на голову. Я думаю, что это так было. Он не хотел убить его, потому что он не верил в это пророчество, что он будет царем. Он знал, что царь умрет. Но Азаиль, будучи правая рука, никогда не хотел убить царя. Скажи пророчество. Пророчество ведет людей делать то, что они не думают делать. Ты хочешь начать делать то, что Бог хочет, которое ты сам не понимаешь. Попади под влияние пророческого голоса. Ты начнешь делать правильные вещи по воле Божьей, которые ты сам не будешь понимать, как захочешь сказать, зачем я это сделал. Но это откроет двери прорыва. Я не говорю о убиении людей. Это исключение. Но я говорю о том, что он не планировал это. Он сделал как по обыкновению, чтобы дать утешение царю. Написано, как только... Почему? Давайте я вам скажу. Потому что то слово, которое он слышал, что он будет пророком, он будет царем, а царь умрет, это слово вошло в него. Поэтому, когда эта тряпка касается его руки, он возложил. Все, это слово убили царя. Вы со мной? Слово оживляет, слово убивает. Я могу это доказать. Когда пророк Елисей проклял маленькие, это не маленькие дети, это были отроки. Написано, он проклял и ушел. Написано, 42 чего? Были убиты медведи, которые вышли из леса. Кто позвал их? Это слово, которое было сказано. Пришло слово. Вы слышите? Бог есть слово. Вся мощь Бога в слове. Пророчество – это проявление мощи Бога. То есть пророчество приводит вещи в движение и людей делать то, что они не планировали делать. Это и открывать дверь, чтобы прорыв пришел. Поэтому некоторые прорывные вещи в твоей жизни не зависят от молитвы. Надо, чтобы в этой сфере кто-то от Бога, имеющий власть пророчествовал. Ты можешь это любить, ты можешь это не понравиться, ты можешь запомнить, не запомнить. Когда время настанет, ты начнешь делать вещи, которые ты думаешь, что ты сам просто делаешь, и ты не ожидаешь ничего, и обнаружишь, что двери открылись. Скажешь, как это произошло? Потому что в прошлом году было пророчество об этом. Это называется познавая Божье пророчество. Теперь вы думаете, что я сказал 1/4 из мозаика пророчества. Теперь вы думаете, что мы можем понимать пророчество, если нас не научат. Поэтому люди не знают, что такое пророчество. Когда слышат пророки, они все фантазеры. Когда я говорю, мы будем проводить, по милости Божьей на нашем уровне пророчества, спрашивают, Григорий, а вы кого-то пригласили, кто-то приедет из Америки? Я говорю, нет. Вы сами... Потому что люди не понимают. Это что-то. Потому что церковь не научен, что иногда не обязательно, чтобы пришел крутой пророк. Потому что пророчество не целое министерство здравоохранения не зациклено на один министр там. Нет. Он может поехать в отпуск, но министерство работает, больница функционирует. То есть не обязательно какой-то Елисей должен быть там в теле, не обязательно. Если Бог спускает эту благодать, которая работает целиком в этом министерстве, называется пророческая благодать. Требуется, чтобы только 1 или 2 человека, время от времени их касается эта благодать, работа может совершаться. Все. Не обязательно, чтобы конкретный пророк пришел. Да, хорошо, когда есть Елисей. Но вы заметите, там написано в большое тело Христа, церковь с большой Ц. Одних он поставили так, других он поставили так. Но получается иногда в каком-то городе, повезло, не знаю, но нету такого возвышенного Елисея. Но это не значит, что в этом городе Бог не желает действовать пророческим образом. Требуется людей, которые ищут Бога и вопиют к Богу, чтобы Бог спустил в этот город пророческое. Чего? Благодать. Которую мы иногда называем пророческое помазание. Да, хорошо, когда есть конкретно Елисей, как руководитель этого министерства, а иногда его нету.
Но Бог может спустить это. Если хоть на 2-3 человека время от времени будет почивать, работа будет совершать точно так же. Может быть, не так, как при Елисее, но все равно мы будем иметь какой-то прорыв. Аминь. Позови всех. Пусть они придут, попадут под пророческое влияние. Аминь. Вы понимаете? Хорошо, последний вопрос. Что же сделал Давид пророком? Скажите, а Бог сделал его пророком? Нет такого. Бог не отделял Давида для пророка, чтобы он был пророком. Бог отделял Давида для того, чтобы он помазан был в царя. То он исполнил до конца, угодил в этом Богу. Но Библия говорит, что он и пророк. Кто же и что же сделал его пророком? Я вам скажу то, что вы не знаете. Если Саул не дал эти 2 сбоя, а если даже дал и смирился в пепле праха, как смирялся Давид, Саул был бы и царем, и пророком. Теперь я подсказал. Потому что тот, кто помазал его, он пророк. Когда пророк помазывает тебя, на тебе остается запах пророка. Поэтому, когда после помазания Саула в царя, когда он двинулся и вошел в среде, где пророки пророчествовали, что он сделал? Он начал пророчествовать. Пусть пророческий запах придет на тебя. Пусть пророческий запах придет на тебя. Пусть пророческий запах придет. Братья и сестры, именно это пророческий запах приносит людям пророческие сны. Я скажу вам правду. Во многих местах много верующих не видят ни снов, и чем хуже, не видят пророческие сны. Алло? Если кто-то опирается этим пророческим помазанием, будет там несколько дней, будет молиться, я даю вам гарантию. Они начнут видеть пророческие сны. Вот так вещи работают в духе. Пусть пророческие сны начнут приходить на тебя во имя Иисуса. Пусть пророческое видение начнет приходить на тебя во имя Иисуса Христа. Принимай, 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 принимай. Я призываю пророческий дух сновидения обновиться на тебя, посещать тебя по ночам по необходимости во имя Иисуса. Те, которые видели пророческие видения, вас заблокировали в духе. Я открываю тебе глаза Духом Святым. Начни опять видеть пророческое видение во имя Иисуса. Аминь. Итак, тема называется «Понимая Божьего пророчества». Давайте встанем и помолимся. Можем помолиться. Давайте поднимем руки и помолимся, чтобы Господь спустил это благодать, чтобы в церквах и в России, и в Ростове Бог открыл пророческое министерство. Молись за это. Молись, молись, молись. Возвесь голос, начни молиться.